Будем вот подходить ну, до обеда. Мы же не назначили не время в 10. Не Мы начали в 10 часов. Да. Поэтому что, вы предлагаете паузу, рассказываете анекдоты? Да. Вот, каким образом? Он говорит, ну, практически силовым путем. Вот закончился отопительный сезон, было объявлено, что со следующего сезона котельная работать не будет. Вот газ проведен, каждый ставит в квартире отопительный прибор. Там 8% у них было людей, которые ну, не могли за свои средства установить. То есть это не имущие, пенсионеры и так далее. Поэтому решением совета было, были, выделены, были выделены средства. И эти приборы были установлены за счет бюджетных средств. Значит, он объявил, что со следующего сезона ремонт крыш... Сетей не будет проводиться, если не будет принесен протокол, что в этом доме создана новость модель. И таким образом вот, они добились стопроцентного перевода жилого фонда в общество совместных квартирных домов. Ну, они, чтобы не оставаться одинокими, у них как-то это организовано, создана ассоциация, где есть юридический отдел, где есть и, там, бухгалтерия, которая помогает вести расчеты заключать договорные отношения то есть они не брошены все это каким-то образом организовано есть также опыт города димитров донецкой области где некоторые дома образованы у СМД а некоторые значит договорные отношения существуют с гражданами отдельно но дом представляет в отношениях с властью, с коммунальными предприятиями, которые оказывают услуги, избранное лицо. То есть ну, у нас где-то вот есть прообраз громадская рада. Ну, он такой орган, который имеет права, а не имеет никаких обязанностей и конкретных функций на него невозможно. Там, я, кстати, когда приехал, ну, предлагал мне понравился опыт там, значит, ну в каждом тарифе, вот в частности у нас, да, тариф, который мы платим за содержание жилого фонда, он включает в себя вывоз мусора, обслуживание инженерных внутридомовых сетей и текущий ремонт зданий и сооружений. Так вот это графа содержания жилого фонда. Это где-то 38 процентов вот составляющей тарифа. Так вот, Димитров пошли на то, что вот, это, вот эти вот проценты, которые в тарифе, они накапливаются на каждый дом конкретно. То есть в организации, которая обслуживает жилой фонд, открыт счет на каждый дом отдельно, и вот идет накопительно эта сумма. А потом, по происшествии какого-то периода, жильцы собираются и решают, какие проблемы по дому им надо решить в первую очередь. То ли это ремонт швов, то ли ремонт кровли, то ли какие-то другие мероприятия. Еще один важный момент. Раньше, вы помните, там в ходе прямых эфиров часто бывший городской голова Печерской Ред Моисеевич говорил, что давайте образовывайте ОСМД, и мы вам передадим дом ну, практически в идеальном состоянии. Потому что раньше была норма закона, что прежде чем передать дом, должен быть выполнен капитальный ремонт. И для этого были деньги программные. То есть в области для этого выделялись средства. И была возможность провести капитальный ремонт сетей дома с тем, чтобы передать его. Сейчас эту норму закона убрали. Ее не существует. Поэтому... ремонтируйте это сами. Люди, берите не, ну на свои так. горбы все тяните. Это мы можем Конечно, дискуссия дискуссии говорить, что это плохо. Закон может быть. Дело не в этом. Женщина правильно говорит. Здесь у нас, если взять по дому, так, давайте договоримся так. Я вам расскажу. Вы что на что вопрос, нет. человек вам так, а, после Подождите. выступления. А, ну, Давайте я расскажу, То, что знаю. Вы будете плавно рассказывать. Давайте вы скажите, покричите. что людей ожидает. И все. А вот это нам сказали, мы будем. Это тактика. А да я вас ни в друг чем друг не, друг друг не друг. убеждаю. Ну, и кроме ну, того, ну, того, я вам не навязывал приходить и вот в У вас нас чем есть социально незащищенные люди. Ну, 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 как ну, они ну, будут ну, в да, этой ситуации? Одну минуточку. Вот давайте так. Если вы меня пригласили, я предлагаю построить беседу так. Я вам рассказываю потом вы задаете вопросы, если я смогу на них ответить, я отвечу. Если не смогу, значит, на этом и расстанемся. Поэтому, вот видите, вы сбили смысл. Ну, долгая вещь, вы конкретно говорите. То, что там мы... Да давайте, что вы базар раскрыли, потом будем говорить. Дайте люди не видят. Человек объясняет. Давайте сначала на базар. Хорошо, я вам вкратце скажу, что на сегодняшний день законодательно нету всего пакета документов, и есть масса вопросов, на которые законодательство еще не отвечает. Как говорят, что в Верховной Раде комитет по вопросам регионального развития подал пакет документов, ну когда он будет рассмотрен, это никто не знает. Но это такие вопросы. Принять надо уже сейчас, правильно? Ну подождите, давайте так. Или я говорю, или вы. вы я, же... я постою, говорите вы. Ну Это же депутат ваш городского а? совета. Он представляет ваш вопрос. Если... Он хочет вам я говорю, помочь вам. Я говорю, вы а задаете вопрос. А, а потом, если вы хотите задавать. тут устроить дискуссию базар, ну так давайте это без меня. Вот так. Поэтому полной картины сегодня нету. Ну, наверное, поскольку сроки определены 1 июня, наверное, это будет решаться каким-то образом быстром темпе и все остальное. В том, что э, передать дома на содержание ОСМД, в этом ничего неплохого нет. Эта работа только начинается. Ну, даже вот взять город Одесса, это ну, мизер. 400 домов сегодня сдавались в эксплуатацию как дома изначально кооперативные, то есть они изначально как юридическое лицо существовали. И порядка 6 тысяч домов и 19 УСМД вот для, за последний год. Ну, если взять миллионный город, то это просто капля в море. Поэтому в любом случае создание УСМД, как говорят, неизбежно. Быть в первых рядах, с одной стороны, ну, это все, кто начинает, тому больше помогают. Но ну, а с другой стороны, тот, кто первый начинает, он набивает больше шишек, потому что очень много неясных моментов. Что городская власть предпринимают для того, чтобы люди могли или имели возможность выбрать на альтернативные условия поставщика услуг. Ну, насколько мне известно, сейчас в город подал пакет документов э, фирма, которая называется Адмирал, да. Вот, и они предлагают, что они будут... Э, на договорных условиях оказывать услуги по содержанию домов там есть и другие фирмы которые но они пока на уровне пожеланий эта фирма имеет какие-то серьезные намерения ну что касается водоснабжения то наверное тут пока у нас монополия водоканала сохраняется так как все инженерные сети водонасосные станции являются коммунальной собственностью и обслуживаются предприятием водоканал. Ну, наверное, то, что касается теплоснабжения. Пока существует единая схема и, наверное, может обслуживать только единое предприятие. Хотя существует возможность перехода или отдельного подъезда, или целого дома на альтернативные виды теплоснабжения. Все, я долго рассказывать не буду. Если у вас возникли вопросы, я смогу на них ответить. Пожалуйста.